Как эффективно лечить кашель, друзья? Кашель – это всегда симптом какой-либо болезни. Поэтому лечение кашля должно быть направлено не только на устранение самого кашля, но и на причину, по которой он появился. Существует, ребят, большое количество препаратов от кашля, которые делятся на 3 группы. Отхаркивающие средства, которые улучшают отхаркивание мокроты. Муколитические средства, которые способствуют разжижению мокроты. И средства, подавляющие кашель, которые действуют на кашлевой центр. Плюс бронходилататоры. Ваша главная задача, ребят, при появлении кашля – обязательно обратиться к врачу. Только врач может определить, какой характер кашля, причину кашля и назначить соответствующее лечение. Поэтому, друзья, не занимайтесь самолечением. Если вы хотите эффективно вылечить кашель, обращайтесь к врачу.